Тибетская традиция. Мы сейчас говорим о тибетской медицине. Если говорить о тибетской медицине, как она появилась, откуда она появилась, то в первую очередь именно изначально источник возникновения, самый первый источник, который можно говорить, который дал впоследствии начало развития тибетской медицины, это источник Бумши. Когда говорят о источнике Сорик Бумши, то есть Бумши это сокращенно Сорик Бумши, когда говорят о источнике Сорик Бумши и пытаются найти его дату, когда он появился, то эта дата от нынешнего времени не менее 4000 лет. Точно это или нет, сейчас сказать сложно, но об этом говорят разные учителя, об этом есть некоторые взгляды в источниках, и тем не менее 4000 лет. И понятно, что на территории Тибета, так же, как и на территории всей Земли, всегда были времена расцвета, заката цивилизации, различного рода войн, мирного сосуществования, смены правительств и так далее. Понятно, было время расцвета медицины, развития источников, было время заката медицины, заката медицинских источников. Часть потеряна, часть восстановлена и так далее. Все было на этом пути формирования Бумши. Если говорить за Джудши, источник буддийского происхождения, здесь тоже нельзя однозначно сказать ни о времени его происхождения, ни о авторе его происхождения. Есть информация о том, что он написан со слов самого Будды Шакьямуни, который появился в тот промежуток времени в области Индии. Есть мнение о том, что этот источник принадлежит именно тибетской земле, и авторство приписывается Ютакбе старшему. Есть люди, которые говорят, что это написал Ютакба младший. Так или иначе, информация, максимально развитая из источника Джудши, начинается где-то с XIV века. Когда говорят о источнике Бумши, то говорят обычно о опыте огромного количества врачей, и опыт этого огромного количества врачей на промежутке времени, огромного промежутка времени собирался в различного рода мелких источников, которые со временем удалось сформировать или собрать воедино в один источник под названием Бумши. Время, которое выделяется, это не только время тибетского государства, когда оно существовало как Тибет, это время еще стародавних времен, когда речь идет о некоем государстве Шаншунг. В тот промежуток времени происходило большое взаимодействие с врачами различного рода других традиций, имеющих большой опыт, навык. И вот из этих мелких информаций, книг или там источников была сформирована Бумши. Конечно же, речь идет не только о частных наработках этих врачей, потому что источник все равно приписывается к слову Танпа Шенраба, как основоположника учения Бон. Но не только его слова, а и опыт других врачей, все это было объединено в источнике Бумши. Если говорить о темах, которые рассказаны в Джудши, и о темах, которые рассказаны в Бумши, и взять стопроцентную информацию, то на 95% информация одного источника соответствует другому и по количеству глав, и по излагаемой информации в ней на 95%. Если говорить об разнице между двумя источниками, то можно привести такой пример. Он незначительный, эта разница незначительная, но ясно бросается в глаза. Ярко, значит, что в Бумши, сам источник Бумши, он написан, так как он написан давно, в нем очень много старых древних слов, связанных с государством Шаншунг, так называемый язык Шаншунг. Кроме того, если посмотреть на формирование предложений, то некоторые предложения короткие, некоторые длинные, то есть написано не в соответствии с так называемым каноном, стиховым каноном, так можно сказать. А если взять источник Джудши и посмотреть на то, как он написан, там много слов как раз уже после реформы языка, а все предложения уже стихотворные, уже созданы в соответствии с правильным сложением стихов в традиции. Еще одна отличительная особенность, но она также незначительна. Распознать ее может только тот, кто действительно понимает и знает сами источники. Дело в том, что если посмотреть в Бумши, то глав много больше, чем в Джудши. Ну, немного больше, чем в Джудши. А если же взглянуть на сами главы в Джудши, то окажется, что несколько глав Бумши были соединены в одну главу в Джудши. То есть информация, по сути, одинаковая,
Просто в бумши больше глав, чем в джучи, но информация одинаковая. Есть особенности, особенные разницы. Если говорить об особенном отличии, то в джучи используются мантры только языка шаншунг, только вместо шаншунг. В джучи только санскрит. И если посмотреть на количество мантр, то есть разница в языке, языковая разница, если посмотреть на количество мантр, то в бумши мантр больше, чем в джучи. В джучи очень мало по сравнению с бумши мантр и разница языка. Еще тоже такое отличие, незначительное, но тоже может понять человек, который занимается медициной. Это связано с тем, что в джучи больше встречаются наработки, связанные с врачами Индии и Китая. Если же взять боновский источник и источник джучи, все, что касается основ, он везде одинаковый.